В следующем году в Украине рост ВВП составит более 3%, а доходная часть бюджета нынешнего года будет выполнена в запланированном объеме. В этом уверена первая заместитель администрации президента Украины Ирина Акимова. Наполнению госказны способствуют и таможенные сборы, особенно после вступления в силу нового таможенного кодекса. Об этом заявил сегодня в Тернополе глава таможенной службы Украины. По словам Игоря Калетника, за три месяца действия новых правил оформлено почти 2 миллиона грузовых деклараций. Он уверен, Що кодексу цінілі і бізнесмени. Відтепер їм быстрее і легче оформлять свої товари. Вся процедура займає не більше чотирьох часов. Можеми бачимо, що э, бізнес задоволений. Ми бачимо, що кошти надходять державну скарбницю. А це соціальні видатки, це за заробітна плата нашим вчителям та лікарям. Ми бачимо, що є досить ефективний інструмент в боротьбі з митними правопорушеннями.